Так, ребят, всем привет, с вами Дмитрий Анашкин. Сегодня мы поговорим о том, как разводить костер в зимнем лесу. Наблюдайте. Для начала нам необходимо найти растопку. Сейчас по ходу посмотрим, что найдем. Обязательно вам покажу, что лучше, что надо использовать. Потому что в зимнем лесу намного тяжелее развести костер, нежели в летнем. Поэтому растопка нужна тщательная. Кругом у нас почти ничего нету. Все поотрывали. Поэтому зайдем чуть поглубже в лес и посмотрим. Мы вот, короче, нашли еловые ветку точнее одну, засушенную. Если вы найдете в зимнем лесу вот такую вот, это будет идеальный вариант для розжига. Поэтому нам бы еще одну такую найти и будет идеально. Поэтому двигаемся дальше. Вот нашли еще пару штучек. Еще раз повторюсь, что это идеальный вариант для зимнего леса в плане растопки. Поэтому вот старайтесь искать именно такие. Ну а мы двигаемся дальше. Сейчас напилим основу для костра из вот такого бревна. Думаю, штучек 5 хватит. И далее продолжим. Нарубили мы, короче, 5 поленьев. И из них сейчас будем раскладывать костер. Начнем. Так, вложим бревна. Это маловато. Пробуем вот это. Это не подходит у нас. Вот это. Вот это более-менее. Потом сюда. Вот это подложим. И закроем. Вот так вот. Ну вот примерно так будет выглядеть наша конструкция. И от нее уже будем дальше отталкиваться. Нажмем пока получится. Ну вот столько дров мы примерно набрали за 5 минут. Вот с этих двух деревьев, с которых я ебанулся. И будем разжигать костер. Пошлите. Теперь при помощи растопки, которую мы нарвали ранее, начинаем потихонечку разжигать. Она загорается почти моментально. И потихоньку даем ей разгореться. Вот так. Ложим и потихоньку добавляем сверху еще понемногу. Даем немножко разгореться ей. И подкидываем еще. Теперь подложим палочку. Вот такого вот размера. Также поверх всего этого. Вот и потихоньку начинается появляться стабильный огонь. Можно даже сверху, если у вас осталась еще растопка, оранжевая наша, можно еще подложить ее также сверху. И в ходе такого процесса начинаем постепенно подкладывать палочки. Да, в общем-то, все просто тут. Не знаю, как вообще тут можно с ним облажаться.
По-моему, все очень элементарно. Сначала он небольшого размера, потом будем закладывать полностью всю территорию, которая находится внутри. Все просто. Вот у нас уже появился небольшой огонь. Будем ложить среднего размера палочки уже. Все просто. Самое главное, запомните, в зимних кострах, это правильно подобрать растопку. Потому что это вам не летний костер, который разводится с одной спички, поджога любой травы. В зимнем все потяжелее. Главное подобрать правильно растопку. И все у вас будет хорошо. Все просто. После того, как у нас образовался более-менее стабильный огонь, можно уже начинать подлаживать среднего размера палочки, вот такие вот. Они разгорятся, можете не переживать, только при наличии стабильного огня. Если стабильного огня у вас нету, то лучше не суйте большие или средние палки, потому что попросту потушите огонь. Все. В общем, ребят, в конечной версии костер у нас выглядит вот так вот. Поэтому пытайтесь, учитесь, разводите и надеюсь, что у вас все получится. До новых встреч. Всем пока.